В связи с погодой школьные линейки прошли в ускоренном режиме, чтобы не промокнуть. О том, как отметили в запорожских школах последний звонок в наших следующих сюжетах. Яркое желтое солнце светит выпускникам 31-й гимназии в помещении. Последний звонок здесь проходит в спортивном зале. От имени главы обл. администрации педагогический коллектив получает грамоту за добросовестный труд. То, что грамота заслуженная, подтверждают ученики. Атмосфера очень дружеская класс. Классы все очень сдруженные, и учителя очень добрые, отзывчивые. Они всегда могут доступно объяснить. Все друг другу помогают. И мне это очень нравится. Учителя действительно постоянно нам помогают и постоянно дают толчок на то, чтобы мы учились и действительно узнавали что-то новое. Праздник последнего звонка традиционно наполнен радостью от предстоящих каникул. Но в глазах выпускников капелька грусти. Им жаль расставаться с теплой атмосферой родной гимназии. Детство для них остается в прошлом.